Так, ну снова всем привет. Привета. У костерка снова, скажем так. Сейчас я чего-нибудь скажу. Мыслей в самом деле довольно-таки много. Другое дело, что они не держатся, вот как бы. Они приходят и уходят, но они не уходят, но где-то там остаются. Там, кстати, молнии были. Где-то вон там. Вот сегодня я смотрю, прям аж несколько группок, кто по двое, то там молодежь расположилась. Вон там, скажем так. Там, кстати, уточка. Около них уточка там ходит. Вообще интересно. Утка такая, это интересная. То есть она именно вечером выходит. Там парочка сидит. Может быть, даже девушек. И как-то уточка их как-то там недалеко, вроде не боится. Как-то так. Вышла поохотиться.